черным платком покрыта сердечная мышца. Скорбит о тебе, о нас, о прошлом и будущем тоже, о неродившихся общих детях в стенах родильной больницы. А знаешь, они были бы так на тебя похожи. Я тревожу твой мир раз в неделю в 15 часов, зажигаю свечу, а помнишь, в прошлом году зажигали такие же в память погибших бойцов. Мы прошли две войны, пройти третью сама не смогу. От боли душевной себя чувствуешь в мире изгоем, от слез даже голос кажется снова простуженный. Я всегда буду помнить тебя настоящим героем. И любить буду вечно, как самого лучшего мужа.